Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео уделим внимание народному празднику, который все мы отмечать будем 22 июня. Поговорим о народных приметах этого дня. Уделим внимание тому, что можно сделать 22 июня, что нельзя ни в коем случае делать в этот день. И уделим внимание определенным советам и рекомендациям. Далее, друзья, все более подробно в этом видео. Итак, в народном календаре 22 июня Кириллов день. И назвали этот день в честь Кирилла Солнцеворота. В этот день много сильной и положительной энергетики, которая способствует исполнению ваших желаний. И согласно народному календарю этот день не только называют Кириллиным днем или днем Кирилла, но и солнцеворотом, днем солнцестояния. Потому что это самый длинный день в году, а ночь с 21 на 22 июня, обращаю ваше внимание, самая короткая ночь. И 22 июня православная церковь и христиане чтят память святителя Кирилла, архиепископа Александрийской церкви. Архиепископ родился около 376 года в маленьком городке Дидосия, что находится в Египте. Благодаря родственным связям Кирилл получил отличное христианское образование. В веру ушел по стопам своего дяди, который был уже в то время епископом Александрии. Запомнился Кирилл богословностью, вероучением, добродушием, творчеством и толкованием священного писания. Святой управлял церковью более 32 лет. На протяжении этого времени боролся и отдавал свои силы на борьбу с еретиками, которые всячески не верили и отрицали православие. Ушел он из жизни в 444 году, оставив за своей спиной большое количество православной литературы. В народе этот день прозвали Днем Кирилла или Кирилла Александрийского. Сегодняшний день был крайним переходом с весны на лето, а люди говорили, что в этот день теплое и согревающее солнце полностью отдает земле всю свою силу и энергию. Даже ходили легенды, что святой апостол Кирилл стоит и греется, будто бы любуется и наблюдает за тем, как солнце одаривает своими чарами, поднимает настроение, а деревья, рассаду и семена и вовсе тянуло вверх. 22 июня наши предки знали, что это день сбора ранней земляники, ранней черешни и даже черники. Если собирали землянику, и она была уже спелая и красная, то овес сегодня отказывались еще сеять. Но бывали и годы, когда солнце обходило поселки и целые районы стороной. Люди, благодаря своей наблюдательности и знания, могли дать и сделать для себя отчет на ближайшее время по погоде. Например, если в этот день было очень ветрено и ветер имел конкретное направление, а затем его резко сменил, то погода намекала на предстоящие продолжительные дожди. Если эти дожди сопровождались молниями, то и добрый урожай зерновых увидит народ. Прекрасным результатом трудов дождя и солнца является всеми любимая радуга, и она, конечно же, была далеко не редкостью в этот день. Радуга с западной стороны сулила дожди, а та, которую люди лицезрели с востока, хорошей и яркой погоде. В редких случаях, но радуга могла быть почти однотонная. Желтый цвет ее рассказывал людям о приятной погоде, красная на ветер, но повышенную температуру воздуха, а зеленая на дождь или даже град. Когда радуга быстро исчезала и пряталась, то хорошая погода, наши предки говорили, будет аж ближайшую неделю. А когда она стояла долго, была насыщенной и напитывала в себя влагу, то непогода обеспечена была. Чистый закат и тихое небо, конечно же, к сухой и приятной погоде. С таким не поспоришь, птицы в такую погоду трудились, летали высоко в небе, и видно было, как они чувствовали спокойствие в завтрашнем дне.
Также невероятное чутье проявляли пчелы, которые не прятались в улья, а летали и трудились, что есть сил. Они были также огромным показателем того, что с погодой в ближайшее время все будет отлично. Во дворах и лесах обращали внимание на ягоды. Их большое количество сулило о холодной и продолжительной зиме. В сухую погоду люди с раннего утра брали косу, затачивали ее, если ранее этого не сделали, и шли на луга и поля, чтобы косить сено. Могли идти вплоть до всей семьи, чтобы до заката солнышко все успеть. Некоторые труженики умудрялись даже начинать сушить сено. Это, кстати, было также одной из народных традиций сегодняшнего дня. Именно из-за этого Кириллов день считали самым длинным в году, так как сегодня нужно было все успеть. Кто не успел высадить позднюю рассаду, сегодня было самое время. Единственной помехой всему мог быть дождь, который испортит все планы. Крестьяне приветствовали 22 июня умеренно жаркую погоду. Они были уверены, что она только положительно влияет на их посевы. Сегодня проводили большое количество обрядов, которые призваны были отблагодарить и задобрить солнце для дальнейшего получения долгожданного и богатого урожая. Даже ходила одна народная примета, при которой сегодня запрещали убивать комаров. Считали, что такое обращение с ними может только усугубить ситуацию и привлечь их внимание, отчего их становилось еще больше. Наши предки говорили, что в качестве талисмана сегодня можно было взять рубин. Этот рубин клали в сено и обязательно под открытым небом, но не под солнцем. Солнце должно было передать всю свою мощь и силу камню и зарядить его своей энергией. По рассказам, данный камень помогал и придавал сил людям, которые носили его с собой. Сегодняшний день строго-настрого запрещал рассказывать о своих планах на будущее. По народной традиции, если произнести их вслух, то намеченное, вероятнее всего, просто не сбудется. В таких случаях лучше промолчите, но не врите. Лучше просто промолчать или просто перевести тему на иную. Уже наступала теплая пора, и плохой приметой было жечь в этот день возле дома или возле сарая костры. По рассказам наших предков, дух огня мог раздуть пламя куда дальше и подвергнуть опасности весь ваш быт. Народная примета в этот день говорила и о том, что нельзя было ругаться, злиться и излучать какой-либо негатив. Как только вы попали в такое поле, где много негатива, уходите. Сегодня лучше с таким не связываться. Это чревато было тем, что теплое и раскаленное солнце могло вас услышать и в наказание могло уничтожить все поля и луга с посевами. Поэтому очень важно, что вы сегодня навестили родителей, они нуждаются в вашей поддержке. Поэтому рекомендуем сегодня благодарить Бога за все то, что с вами случается, и то, что уже случилось. Попросите у Него здоровья себе и своим близким, успеха в работе и сил вашему ангелу-хранителю. А вот с именинами сегодня вы можете поздравить владельцев следующих имен: Кирилл, Мария, Александр, Алексей и Марта. И обращаем ваше внимание, что в этот день, 22 июня, если вы давно хотели избавиться от вредных привычек или от чего-то лишнего, то сегодня тот самый подходящий день. Постарайтесь в этот день привлечь внимание щедрого солнышка и желательно носите сегодня золотую, оранжевую или желтую одежду. Обязательно посмотрите, нет ли птичьих гнезд у вас возле дома. Они обязательно принесут вам счастье. Сколько птиц в небе увидите, столько хороших новостей и ждите. В этот день, 22 июня, ни в коем случае нельзя было убивать комаров после обеда, так как их станет только больше. А чтобы надоедливые насекомые больше вас не тревожили, нужно избавиться от них до полудня. Нельзя в этот день показывать грудному ребенку его отражение в зеркале. В противном случае нечисть может так сильно напугать малыша, что он станет капризным и беспокойным.
Также в этот день нельзя было разжигать костры, особенно вблизи домов. Наши предки знали, что огненные духи начнут веселиться и разнесут огонь по ветру, а это уже чревато пожарами. В эту ночь снятся сны-наброски на ближайший месяц. Если сновидение счастливое, просто порадуйтесь. Если тревожное, проанализируйте и постарайтесь предотвратить увиденное. Также в этот день мы не советуем вам надевать черные и вообще темные вещи. Если полностью отказаться от них нельзя, то разнообразьте их белыми, светлыми и яркими вещами. В особом почете сегодня белый, желтый, оранжевый и золотой цвета. Потому что считалось, что в этот день темные цвета, особенно в день солнцестояния, к сожалению, привлекают неприятности, беды и проблемы. Также в этот день нельзя было обижать лошадей, уток и петухов. В старину эти животные считались символами и помощниками солнца, у которого в это время проходит праздник, самые длинные дни. Также обращаем ваше внимание, что в этот день нельзя никому говорить, что идете собирать траву, а также разговаривать с кем-либо по пути. Все собранное не только пользы не принесет, а наоборот будет только вредить. Также, если вы в этот день занимаетесь сбором трав, то это нельзя делать в грязной одежде. Иначе наши предки считали, что травы, лечебные травы могут обидеться, и вы относитесь без уважения. Поэтому перед тем, как идти за травами, надо тщательно умыться, а после на себя одеть свежие и светлые вещи. Также в этот день, 22 июня, нельзя выяснять отношения, поскольку солнце, которое в этот день настолько горячее, может даже сжечь урожай. Услышит ваши споры и станет еще сильнее греть и уничтожит своими жаркими лучами поля и леса. И в этот день обязательно проведите ритуал на привлечение денег. Поэтому 22 июня в любое время, когда вам будет удобно, выньте всю мелочь из вашего кошелька и положите ее у входной двери, но так, чтобы она не была никому заметной. Например, вы можете отправить под коврик или в щель. Скажите при этом следующие заговорные слова. Монетки ногами топчу, еще больше хочу. Липните к моему порогу, вас не будет много. Умножайтесь с каждым днем, станет уютным для вас мой дом. Нужно далее потоптаться на месте, монетки оставить, пусть там они лежат в течение 7 дней, после вынуть и использовать по назначению. А если вы хотите привлечь перемены в свою жизнь, то нужно перед сном 22 июня в Кириллин день перевернуть мебель вверх дном. Это и стулья, это табуретки, столы, кресла. Одним словом, то, что вы можете сделать. И далее, глядя на мебель, скажите следующие слова. Все вверх дном, начнется новая жизнь с новым днем. Ложитесь в постель, отдыхать, а утром уже 23 июня нужно все вернуть в прежнее положение. Друзья, вот такой у нас с вами замечательный, прекрасный, достаточно сильный по энергетике день 22 июня. Используйте этот день себе во благо. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео, обязательно поделитесь этим видео с теми, у кого вы знаете, что эта информация будет полезна и важна. А прямо сейчас, друзья, на экране вы видите два прямоугольника. Это следующее рекомендованное видео для вас. Нажимайте на то видео, которое на интуитивном уровне вам интересно. Смотрите, там много полезной, важной, нужной, интересной для вас информации. Всех вам благ. Услышимся с вами, друзья, уже в следующем видео.